Доброго ранку жіночі груди орган не зовсім звичайний, і відношення до нього відповідне. Офіційна медицина сухо називає їх молочними залозами або однією з вторинних статевих ознак. А от представники протилежної статі від художників епохи Ренесансу до звичайних чоловіків ставляться до цього органу навіть із певним благоговінням. На жаль, нерідко для самих жінок груди це не привід для гордощів, а специфічна зона ризику утворення різноманітних проблем. І одна на з найпоширеніших мастопатія. Мастопатія доброякісне захворювання молочної залози, що характеризується патологічним розростанням тканини, іноді секрецією та тупим болем у грудях. За статистикою зустрічається майже у 90% жінок, переважно у віці від 30 до 50 років. Причинами розвитку мастопатії можуть виявитися порушення репродуктивної та гормональної систем, обмін речовин, гінекологічні захворювання, психотравмуючі ситуації та спадковість. Таке розповсюджене жіноче захворювання мастопатія, як правило, починається саме з незначних симптомів. Про них потрібно знати. А для того, щоб проблема не стала занадто серйозною, вчасно звертатися до фахівців. Один з таких фахівців сьогодні знаходиться в нашій студії. Це провідний хірург, онколог, мамолог сіті клініки Олександр Медведєв, Олександр Леонідович. Доброе утра! Добре! Утро. І так, мастопатія. Які види мастопатії существують? Мастопатія – поняття собирательне. И формируется ее название или от симптомов, или от поврежденной анатомической структуры молочной железы. Ну, например, если сопровождается болевым синдромом, это называется мастодиния. Сразу понятно, что это такое. Если какие-то выделения из сосков есть, то называется галакторея. Галактус молоко, рея истекает. От анатомической структуры. Ну, анатомическая структура очень проста молочной железы. Там два вида ткани всего. Первая ткань железистая называется аденозная, которая вырабатывает молоко или слизь, и эта ткань делится на большие и маленькие дольки протоками разного калибра. Ткань то называется соединительная, как в суставах, то есть фиброзная. Ну, например, если проток перекрылся, образовался мешочек жидкости, вот вам будет фиброзно-кистозная мастопатия конкретно или болезнь. Если разрастание какой-то ткани, опять же, фиброма или фиброзная форма мастопатии, дальше, если два вида тканей – фиброаденоз, другой там ткани нет или аденоз. И каждый вид мастопатии он характеризуется своими симптомами и, со, со, соответственно, индивидуальным подходом к диагностике и лечению. А какие из этих видов наиболее часто встречаемые? Часто встречаемые – это мастодения. Чаще он идет под видом еще предменструальный синдром, когда непосредственно за 5-7 дней до месячных возникают сильные боли. Если раньше или вообще во время всего цикла, то тогда просто мастодиния. Затем фиброзно-кистозная болезнь. Есть диффузная, то есть распространенная, а есть местная или локальная называется. Например, если диффузная, то она не угрожает перерождению в рак, как правило, подлежит лечению консервативному, как и мастодиния, они легко лечатся. Лечат их как гинекологи, так и мамологи. А вот местные формы мастопатии они подлежат более настороженному отношению, потому что риск перерождения в рак повышается в несколько раз. А если говорить о причинах, вот почему возникает мастопатия? Единой причины нет, поэтому это комплексная проблема. И маммолог во время первичного осмотра пытается тщательно выяснить, что, можно, что могло послужить отправным пунктом для возникновения мастопатии. Ну, Во-первых, это нарушение гормонального равновесия всегда. Все это дисгормональные нарушения. Гормональные нарушения могут быть вызваны многими причинами. И сюда могут увлекаться также смежные специалисты. Ну, например, заболевание щитовидной железы. В частности, пониженная функция ее называется гипотереоз. Отмечено, что у 80% пациенток с таким заболеванием развиваются кисты не только яичников, но и молочных желез. Поэтому мамолог здесь должен тесно сотрудничать с эндокринологом, например. Дальше внутренняя экология, сейчас так модно называть, это состояние или патология желудочно-кишечного тракта. То есть нарушена всасываемость, соответственно идет зашлакованность организма, плохие гормоны вырабатываются. А молочный желе ⁇ это самое слабое место у женщины. И то же самое начинается изменение вот в этих обоих видах тканей. Они отекают, перекрываются протоки, возникает болевой синдром издавления нервов, и тоже получается виды какой-то мастопатии. Поэтому здесь должно, должно быть тесное сотрудничество с гастроэнтерологом. Это болезни печени, э, желудка, э, толстой кишки, тонкой кишки. Ну, вообще, кто бы мог подумать, да, что заболевания так вот. Э, да, э, да, настолько это да, Поэтому здесь один КБМО не всегда может справиться. И он должен четко объяснять пациенту и, соответственно, подробно расспрашивать. По всем органам и системам тщательно, бегло здесь не получится. То же самое невропатолог. У нас -то основная функция идет это нейроэндокринная патология. А женщины современные, они постоянно находятся в непреодоленном хроническом стрессе. Это Работа, уж точно. дом, дети, в отличие от мужчин. Это вызывает перенапряжение. Избыток гормонов надпочников, но здесь все гормоны они взаимосвязаны, один другой могут переходить. Это вызывает нарушение равновесия, в том числе и женских половых гормонов, и тоже отражается на самом слабом месте молочная железа. Ну, загалом, всього один відсоток жінок регулярно перевіряють свої молочні залози, і це теж є причиною зростання випадків онкологічних захворювань вдвічі за останні 10 років. Лікарі переконані, рання діагностика допоможе зменшити цю невтішну статистику. Діагностика патології молочної залози це в першу чергу регулярне самообстеження. Якщо раптом виявилося щось підозріле, варто проконсультуватися з мамологом. Він призначить комплексну діагностику, до якої входить огляд та пальпація, ультразвукове дослідження або мамографія та лабораторні методи. Під час огляду молочних залоз лікар оцінює їх зовнішній вигляд, чи немає асиметричності або припухлості зміни кольору шкіри. Огляд має проводитися і лежачи, і стоячі, з піднятими та опущеними руками. Після огляду, як правило, пацієнтка має відвідати кабінет ультразвукової діагностики. На основі ехографічної картині можна поставити, яка форма фіброзно-кістозної мастопатії або дисгармональне мастопатії є у пацієнтки. или это же смешанная форма мастопатии, или же это очаговая форма мастопатии. Также при графическому исследовании оцениваются лимфатические узлы. Они доброкачественные или имеют какую-то более злокачественную структуру. Оценивается, конечно же, кровоток в грудной артерии, веточка в веточках грудной артерии. Альтернативой ультразвуковой диагностики есть маммография. Это рентгеновские исследование молочной залозы. Призначается, как правило, женщинам больше старшим Чоловіку, або для перевірки діагнозу, отриманого за допомогою УЗД мамографію рекомендуют делать женщинам после 45 лет, тому що це не совсем, скажем так, безопасная методика это рентген излучения, пусть оно даже там минимальное, но все-таки это рентген излучения и как правило в, в, у контингента пациентов после 45 лет это фиброзные какие-то изменения или э, отечки, обозвестления, которые больше и лучше видны при маммографии. Для мастопатии, так, с гормональная мастопатия, фиброзно-кистозная, золотым стандартом до 45 лет, это считается УЗИ. То есть, если женщина пришла на ультразвуковое исследование и эхографист что-то не понравилось, какое-то выявил образование, Щоб уточнити імені етіологію та образування, тоді да е хафіс вже посилають на мамографію. Ну первоочередне вважається ультразвуковою іслідування. Загалом обстеження молочної залози має бути обов'язковою частиною регулярного профілактичного гінекологічного огляду. У сіті клініці вам запропонують комплексний підхід до проблем здоров'я, який дозволяє при виявленні супутних патологій отримати консультацію кваліфікованих спеціалістів різних галузей медицини. Є така інформація, що у Сполучених Штатах Америки офіційно зареєстрований перший пристрій, що дозволяє робити мамографію і отримувати зображення у форматі 3D. Щоправда, доза опромінення таким апаратом збільшиться вдвічі, але лікарі налаштовані оптимістично. Олександр Леонідович, як ви относитесь до от таким новим апаратам, до такому оборудованню? Я отношусь положительно, але як я вже говорив, сучаснують у нас стандарти. Эти стандарты разработаны давно и в данный момент они утверждены Министерством здравоохранения Украины. И каждый онколог-мамолог должен ими руководствоваться. Здесь разработан алгоритм диагностики и ведения данных пациентов. Тут нового ну, ничего как бы нет. Каждая женщина, начиная с 25 лет, должна ходить каждый год к мамологу и делать УЗИ молочных желез. Обычно на 7-10 день от начала месячных, когда железа самая мягкая между этими походами, раз в месяц она должна сама себя осматривать. По специальной методике мы всем пациентам даем листовки, где отмечено 7 позиций, как нужно себя осматривать. УЗИ диагностика нужна, как правило, от 35-40 лет, чтобы выявить мельчайшие структуры. После 40 лет рекомендована маммография. Считается, что уже как бы женщина проходит тот детородный возраст, и молочная железа устойчивая к этому облучению. Хотя облучение там самое минимальное. И считается маммография золотым стандартом. То есть как бы самый лучший метод диагностики. А какие существуют современные подходы к лечению и какие применяете вы? Лечением <свист> мастопатии занимаются два вида специалистов. <свист> Это онколог выясняет. Откуда может взяться мастопатия? Как я уже говорил, или это нарушение желудочно-кишечного тракта, какая-то патология, или щитовидной железы. Соответственно, он подбирает смертных специалистов, которые могут выправить нарушение гормонального фона путем воздействия на соответствующую свою патологию. А также гинекологи, которые в основном лечат не узловые формы мастопатии, а вот типа мастодинии, например, или галактореи, и они пользуются гормонотерапией, а также у нас сейчас распространена фитотерапия, то есть лечение травами. Вопрос, который интересует очень многих женщин: можно ли на все сто процентов излечиться от мастопатии? Дело в том, что без мастопатии практически это женщины не бывает в какой-то иной форме она всегда есть, или предменструальный синдром, или просто мастодения, или какие-то выделения, или что-то какие-то образования невременно могут присутствовать. Но излеч... есть излечение. Мастодиния очень легко лечится. Там 2-3 месяца, и полностью излечивается. И потом, только если наступает рецидив, то он тоже связан с какими-то сбоями, с тем же самым или стрессом, или возобновлением какой-то сопутствующей патологии. Кистозная форма мастопатии, не требуют более длительного лечения, 6 месяцев до 2 лет. Ну, а узловые формы подлежат наблюдению и если они как-то не так себя ведут, тогда оперативному лечению. Здесь тоже все чисто индивидуально. А в жизни женщины есть такой особо важный период, это беременность, когда женщина ждет ребенка, потом период кормления грудью. Да? И а в течение вот этого всего периода как нужно ухаживать за своей грудью? Хорошо, нужно ли приходить на осмотры? То есть вот что вы посоветуете? Вопрос задали. Тоже здесь стандарты есть. Значит, перед беременностью женщина должна обойти всех специалистов, в том числе и мамолога. Почему? Потому что отмечено, что когда меняется гормональный фон, беременность, например, те же самые узловые формы могут увеличиваться. И убирать их во время беременности это более сложно, чем до беременности. Поэтому опытный гинеколог себя направляет перед беременностью женщину к мамологу. Это раз. Затем, Всегда нужно женщину предупреждать, что в первые две недели начала кормления, лактации так называемой, женщину подстерегают лактостазы, застои молока, который сопровождается спазмом протоков, температурой высокой и образованием комков. Это грозит образованием кист, фиброзно-кистозной мастопатии. Поэтому гинеколог должен тщательно готовить женщину, как себя вести в первые две недели, чтобы не образовался лактостаз или серозный мастит. А по окончании кормления, это тоже стандарт, ровно через месяц женщина должна пойти сделать УЗИ молочных желез и осмотр мамолога, в каком состоянии оказалась молочная железа. Поэтому должен быть уход во время кормления за молочной железой, что мы тщательно объясняем каждой женщине, чтобы грудь сохраняла тонус. Дается комплекс упражнений. Мы вместе с листовками по самообследованию даем комплекс упражнений. Ну, если грудь стала вялой или дряблой, то есть специальные лифтинговые мази. Не обязательно делать подтяжки. Есть просто какие-то косметические операции, как бы железу приподнимают. А можно ставить импланты. Все это имеет место и при соблюдении стандартов, то есть ежегодном ежегодно походе к маммологу все это может быть без последствий. Я благодарю вас за інтерею беседу, за таку нужну і полезну інформацію. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Олександром Медведєвим, лікарем, хірургом, онкологом, мамологом Сіті Клініки. Сподіваюся, що наша розмова простимулює вас частіше звертати увагу на свій організм. І ще запам'ятайте декілька простих факторів, що завдають найбільшої шкоди вашому бюсту. Це неправильно підібраний бюстгалтер, згорблена спина, різкі перепади ваги. Не слід захоплюватись і гарячими ванами спортсменами та засмагати надміру. А ось підтримати ваші груди у гарній формі допоможуть плавання, волейбол та теніс. Наш наступний сюжет теж про своєрідне тренування, про самомасаж. Здравствуйте! Один із факторів старіння – це ухудшення кровообращення і уміншення мишечного тонуса. Для зберігання вашої молодості я вам покажу ежедневний самомасаж для вашого лиця. Помните, каким настроением вы начинаете день, так он и пройдет. Поэтому первое, что нужно сделать утром, зайдя в ванную комнату, посмотреть на себя в зеркало и улыбнуться. Прежде чем перейти к самомассажу, согрейте руки теплой или горячей водой. И после этого подушечками пальцев сделайте легкие постукивания по массажным линиям от центра лица к периферии. Это и будет первым упражнением. Затем нанесите на лицо очищающее молочко и под тем же массажным линиям ребром указательного пальца делайте лимфодренажные массажные движения. После этого упражнения нужно умыться и можно приступать к следующему. Влажными ладонями по влажному лицу старайтесь имитировать волнообразные движения 5-6 раз в каждой зоне. Нажатия должны быть очень легкими, так как будто вы выгоняете лишнюю жидкость из вашего лица. Затем повторите первое упражнение. Это осторожные мягкие постукивания по массажным линиям, начиная от центра лица к периферии. После этого возьмите заранее подготовленные кубики льда и протрите ими лицо, исключая зону вокруг глаз. Таким образом, 3-5 минут ежедневного утреннего самомассажа помогут сохранить вам здоровый вид кожи вашего лица. Ми є те, що ми їмо. Цей вислів відомий кожному. Серед найкорисніших для здоров'я продуктів червона риба. За результатами досліджень, люди, які постійно включають до свого раціону таку рибу, майже втричі рідше страждають від гіпертонії, онкологічних патологій та мають кращу пам'ять. Справа в тім, що червона риба у великій кількості містить жирні кислоти омега 3 які знижують рівень холестерину, зміцнюють судини та нервову систему. Отже, далі наша рубрика рецепти здоров'я. Анатолій Гнатюк заслужений артист України, актор національного академічного театру імені Івана Франка, у якому за роки праці зіграв понад два десятка ролей, зробив успішну кар'єру у якості телеведучого, а останнім часом спробував себе і як співак. Причому доволі успішно. Анатолій впевнений, що запорука успіху будь-якої справи це гарний настрій та здоровий спосіб життя. Шановні пані та панове, сьогодні ми будемо готувати молочний коктейль. До речі, багатий на кальці для цього у нас є молоко. Морозиво, полуниці і правильно гарний весняний настрій. І ось цим гарним настроєм спочатку ми наливаємо молоко. Так, налили молочка і далі морозиво. Як відомо, діти дуже люблять морозиво, але треба бути знову ж таки дуже обережними, тому що можна застудити горло, а це нам не потрібно. Так, морозиво є. Далі у нас полуниці. Полуниці, полуниці. Смачні, червоні полуниці. Так, так, кидаємо полуниці. Беремо ще одну полуницю. Думаю, що досить. Далі беремо його величність – блендер. До речі, якщо ви у фраку чи у красивій сукні, будьте обережні, тому що він має таку якість працювати дуже голосно і активно. Тому Ось блендер робить свою роботу. Ще трішки. І молочний коктейль буде у нас готовий. Ще 25 відер і золотий ключик у нас у кишені. Так. Ну що, здається, усе. Так. таки, бережіть Смій смокінг чи красиву сукню. Історичний момент. Розливаємо. По стаканах. М -м -м. На вигляд, дуже смачно. Так. Ну, і звичайно, звичайно, ні в якому разі не потрібно забувати про декор. Тому що це красиво. А як відомо, краса врятує світ. Так що, в правильному напрямку рухаємося, товариші. Так, ось так. Декоруємо стаканчики і ось! Будь ласка! Ну що ж, молочний коктейль готовий. На мій погляд, красиво, корисно і талановито, погодьтеся. Отож, пийте на здоров'я. Хай вам щастить. Молочний коктейль. Основні інгредієнти молоко та морозиво. Для смаку можна додати будь-які фрукти або ягоди. Кілька хвилин перемішуємо усе блендером або міксером. Страва готова. Дієтологи переконують, що заміна деяких продуктів на більш корисні може продовжити молодість і в цілому позитивно вплинути на жіноче здоров'я. Так замість молочного шоколаду варто вживати темний, оскільки в ньому міститься значна кількість антиоксидантів, які захищають клітини від руйнування. Також рекомендують замість содової пити зелений чай або воду, м'ясо замінити рибою, а замість чіпсів з'їдати яблуко. Тож турбуйтеся про себе. Побачимось завтра.